Друзья, всем привет! Вы смотрите канал Астролюкс. Меня зовут Анастасия волоко -Иван. и земной на звездку астролог Влад Рос. Влада, витаю вас! Да, нас ожидает э, очень серьезная ситуация. Я в середине июля, она приближается. А, значит, Уран сходится с Марсом, сходится с дьявольской звездой Алголь, И все это происходит, э, значит, в середине месяца. Орбис, э, наступление этого события, это было, конечно, 8 число. Ну и дьявольская звезда алголь во всей своей красе, конечно, показала это и Ахмадит и, и другие ситуации по всей Украине. Ну и мы видим удары происходят по Кривому Рубгу, значит там, где родина Зеленского, по Краматорску, Славянску это то, что необходимо захватить Российской Федерации, на чем они могут временно остановиться, так они нам показывают. Да. Ну, уничтожение детей ⁇ это их самая главная комбинация звезд. Да, Но, ну, наверное, они хотели еще уничтожить. И, значит, там есть Министерство закордонных справ Украины. Наверное, они показывали, Зелевский, ты летишь в Вашингтон, а мы сейчас тебя уничтожим. Но, видимо, может одна из ракет точно летела и целилась в детский дом, но другая действительно могла попасть в Министерство закордонных справ Украины. В любом случае, мой прогноз, дорогие друзья, сбывается. Подписывайтесь на мой канал ВладРос. Заказывайте меня на тайные карты рождения годовые соляры. «Влатрос.com.ua» – мой сайт, да, и по вайберу, по ватсапу все легко со мной связаться. В любом случае... То, что я говорил, ему прогноз сбылся, да, что самая горячая ситуация будет в июле, и это будет вторая декада июля, и вот она вот такая сложная, трудная и началась. Абсолютно точно, и дуже прикро про это говорить. Звісно, что тому что те обстрелы никому не подобаете, и хочется, чтобы их не было. Поэтому, друзья. Підписуйтеся на канал Влада Роса і на наш канал не забувайте ставити дзвіночки, лайки і писати коментарі прямо під цим відео. Ми все читаємо, все бачимо. Власне, заговорили ми вже про масштабні обстріли і про те, що липень, місяць війни зовсім непростий. Київ, Запоріжжя, Кривий ріг, Дніпро. Вони постраждали. Полтавщина страждає нині. І ми бачимо, як терористично цілиться ворог в лікарні, пологові будинки. Чи очікувати повтору власне в липні місяці саме подібних ударів, це да, однозначно головна стратегія задача на даний момент Московська федерація. Московська федерація хоче, щоб Україна капітулювала. Тому, коли до ні. Ним... Приезжал Орбан, да, с той позиции, он как бы вестник посланника Трампа, он недавно был в Маралаге, то есть, что нужно прям заморозить конфликт прямо сразу а на земле, где находятся прямо сейчас войска. На это Московия не согласна, она согласна замораживать конфликт только при одном условии. Отдайте нам полностью Донецкую область, Луганскую область, отдайте нам Запорожье. Uh -huh. Истина, запорожские земли всегда были российскими землями, оказывается. И там не было никакого казачества. Да? Это чисто из ков российские земли, оказывается. Да? Вот, отдайте нам все, а тогда мы переподумаем. Будем вас до конца гнобить уничтожать через два года или нет. А вот, по крайней мере, вот такая диспозиция, комбинация, в том числе и звезд, и планет, что никакого мирного переговоров, мирного договоренности и мира в этом году не будет. Поэтому слушайте дальше, значит, лысую Вангу Дмитрия Гордона, который сказал, что мир будет в этом году. Дорогие друзья, точно не будет. Если об этом говорит лысая Ванга, значит, точно все предрешено, что быть в войне. Хочу у вас запитати, де буде найнебезпечніше ось в липні місяці, куди цілитиме Русня, взагалі які от області або регіони України під найбільшим тиском опиняться? Три міста найбільші – це Київ буде масіровано, і далі все буде по Києву, вони зараз знову почали цю тенденцію. Обов'язково вони будуть уничтожати Одесу. Причому для Одеси ближайші два місяці найбільші. Взагалі всього Одеського регіону Мы будем считать Одессу, значит, ПГТ Южный, значит, Ильичевск, он же Черноморск. Мы будем сюда заводить там Болградское, Дунайское пароходство. Там, значит, все, как бы, одесскую область, вот сейчас будет она бить по нашему зерну конкретно и беспощадно. Это все будет все время лететь на Днепр, на Кривой Рог, на Никополь, да... В сторону Славянска, Краматорска постоянно. Ну и самое главное, враг захочет взять, вот чисто показать своему народу дебильному. Извините меня, дорогие друзья, звонок французский. Ну народ точно там дебильный абсолютно. А, ну взять Нью-Йорк. Вот Нью-Йорк украинский надо взять, чтобы показать, ну вот взяли. -таки. Поэтому они будут идти обязательно в этом направлении. Также их стратегическая цель взять Покровск. Ну и самое главное, что они еще сейчас будут идти еще и в Харьковской области тоже там решать свои вопросы возле реки или озера Оскол, там, то есть что, что вот вот эти направления очень важные и решающие. Ну и конечно они подготавливают большой сюрприз в середине лета ту группировку, тот НЗ запас, который у них существует, да направить, они сейчас раздумывают, либо направить ее прямо на Киев сразу, да, uh -huh. либо все-таки захватывать балтийские страны. Вот они решают до сих пор. А во всем уведомлен Лукашенко, поэтому он так в последнее время, у него сердцем стало совсем плохо. Дорогие друзья, он находится практически на смертном одре Или рано или поздно тоже от сердечной недостаточности может в конце этого года отдать коньки. А он понимает, что все, Беларусь закончилась свержение его неотвратимо. Беларусь, скорее всего, лишится Лукашенко, или Лукашенко лишится Беларуси. Но то, что там да, будет очень большая война, она будет идти с территории Беларуси, но это уже конкретно. Сейчас выбирается направление. Либо это Сувалский коридор, значит, Вильнюс, либо это все-таки будет идти на Киев со стороны Черниговской области. Страшний прогноз, звісно, що але якщо повертатися до того, що ми почали, а саме про масштабну атаку, яка сталася в понеділок, е хочу запитати про Охмадит. Бо там е після того, як стався прильот, склалася інша не дуже приємна ситуація. В мережі ширилася інформація про те, що в Охмадит передали отруєну воду. Хто це зробив? І чи дійсно це е таке було? Або ж це просто ІПСО, яка залетіла в наш інформаційний простір. Ну, можно сделать всегда харарную астрологию. Знаете, это есть такой раздел харарной астрологии, который помогает как бы рассматривать ситуацию на конкретно заданные вопросы. Это типа Тару в картах, но оно намного правильнее. То есть, что конкретно, какой символ картинки может выпадать на конкретную ситуацию. Не будете смеяться, дорогие друзья, дождь на траве, лужа, состоящей водой и гнилой травой. Да, они были отравлены. Да, да. Друзья, видите, даже сами звезды показывают, и, символ, и символическое, что какие-то гады действительно пришли и отравили еще и детей, еще и добили как, вот эту ситуацию. Поэтому да, некие подонки, которые до сих пор спонсируются Российской Федерацией, слушайте, там не только э, подонки, которых мы не знаем, мы еще не знаем те, которые спонсируются из Российской Федерации и выходят в экраны. И разносят пропаганду, да, угу. и еще и платят за, за, эти, за это все. Ну, например, есть такой у нас там политолог Карасев, да, там или есть у нас э, проплаченные... Ну, я не хочу как бы на этих людей как бы... Ну, вы, вы сами... Сам, я думаю, Кожан разумеет. ведут, да. Вот, например, ну, послушаем, например, э, что... Э, вот, я, я раньше сам участвовал там, есть э, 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 такой такие есть YouTube каналы, да, и тут же Саша Шелес, я, кстати, там у него был, у него сильно поменялась идеология с нового года и даже еще с прошлого года, и там какие-то ужасающие люди приглашаются, или тут же Арестович, который стал, ну, фактически на, на, сторону Российской Федерации. Ну, вот, вот, вот эти подонки, я извиняюсь, они вот существуют. І сіні раніше нашими були героями, от наприклад Харістуюч а то вони стали за час нашими падонками да. угу. антигерої душу на канал Олександра не пойду ще одна інформація. Є яка також шириться мережею, а саме дані про понад 90 російських злочинців, серед яких і пілоти, і технічний персонал, який так само був причетний до обстрілу України 8 липня. Чи будуть ці люди покарані? Да, не случайно сейчас появились вот эти все списки, кто конкретно, когда стрелял, кто происходит, из какой семьи. Гавский трибунал всех их ожидает, дорогие друзья. Поименно, по фамилии, кто убил украинских детей. Поименно, по фамилии все будут сидеть. А от слова все. Понимаете, что вот, они делают? Аминь, хотите сказать. Они, они глупые, понимаете, люди. Они глупые. Они делают преступления, не понимая, что они делают они прекрасно знали, куда они наносят удар. И даже если они одной ракеты они могли промахнуться, то вторая все равно летела а, по, значит, по, детской больнице Ахмади. Поэтому, ну, слушайте, это, это преступление, да, от которого, кстати, открещивается Джо Байден. И он сказал всего лишь навсего, что он нас, нам усилит ПВО. Mm -hmm. вот, mm -hmm. всего лишь навсего, да, и не признает на данный момент значит, Россию страной спонсором кризма. а я вам хочу сказать, ну, вот, вот, что вот что случилось на этой неделе. После ухода Джо Байдена из власти федерация будет признана, значит, государством спонсором терроризма. Просто это произойдет уже под следующим президенте, и дай Бог, чтобы это не было оба старика. Оба старика нам не подходит. Вот это так, вот так. Будем, конечно, чекати, потому что действительно давно пора розставити все крапки над Д.И. и разуметь кто друг, а кто ворог. Продовжуючи тему обстрілів, хочу запитати за Київську ГЕС. Ми знаємо, що ворог планував удари туди раніше. Чи планує зараз Росія е бомбити Київську ГЕС? І чи можливе затоплення Києва? Ну а ні, хоча то ніч тоже дамбу, але вона розчитана токо на ядерною бомбу. На ісікрішені нанесуть удар ядерної бомби. Пошто я не вірю, що вони Именно... по Киеву собираются наносить это. Они, они, их консилиум такой, дорогие друзья, что они должны уничтожить Садом и Гамору Европы, чтобы россияне аплодировали. Уже 30% сейчас был соцопрос в Российской Федерации, и 30% уже говорят, что они не против применения ядерного удара по странам НАТО. Да. Но Садом и Гамора это Амстердам, и уничтожение Амстердама, они как бы уже объявили об этом, что большой город с большой плотностью населения, но в маленькой стране НАТО может быть уничтожено. У них нету никаких как бы сейчас ситуаций как бы уничтожать что-то в Киеве, потому что все еще у них вот, какие-то надежды рано или поздно, что они войдут в Киев, будут им управлять. Как же так не будет хлещать и было берега Днепра, то есть все это может быть затоплено. Смысл вообще уничтожения Киева, когда когда это сакральное их матрица. Вот нам показывает двойник Путина, вот когда он был с Такером все карты, что Киев это Русь изначально, об этом уже твердит и сейчас Арестович, что вот да, это, это отсюда, но не могут они уничтожить ядерной бомбой Киев. Поэтому <laughs> спокойно, дорогие друзья, немножко выдохните. Ну, вот есть два города, которые они, типа, в F-16 собираетесь поставить Украине, то есть Дания и Нидерланды, то есть, то есть Копенгаген и, значит, Амстердам, которые они с удовольствием могут уничтожить и послать туда ядерное бомбо. Поэтому я бы не беспокоился именно за Киев, не беспокоился бы за Дамбу, а, вот, а больше беспокоился бы, наверное, за Амстердам и за Копенгаген. Потому что именно из этих стран первые самолеты F-16... Сбираються прийти в Україну, угу. дякую, Влади. Нас трохи заспокоїли. Амстердам і Данія. Сподіваємось, також будуть в безпеці. Все ж таки, хочу запитати за залізний купол на території України над над Україною. Я маю на увазі системи ППО і ракети до них. Чи вистачає нам зараз протиповітряної оборони в Україні? Чи закрите наше небо? Вы знаете, вот сейчас происходит -то саммит НАТО в Вашингтоне, и единственное нормальное решение на этом саммите в пользу Украины будет только одно. Это старые системы Патриот израильские, 8 их штук. На них есть старые ракеты, потому что новые ракеты на новые Патриоты не подходят для старых, для старых, и наоборот, uh -huh. Вот, Поэтому этих старых ракет полно завалом во всем мире, и мы сможем целую зиму отбиваться от этих ублюдков из Москвы. А поэтому решение будет такое, 8 систем Петри старых, старая модификация с 70-х 80-х годов будет передана Украине, но даже они будут убивать уничтожать все кинжалы, которые будут лететь на нас, все вот эти там сарматы, там и еще что-то там могут, какие-то там у них цирконы ужасающие, которые они по Зеленскому стреляли самые дорогие ракеты, там по 10 миллионов долларов каждая стоит. Все это будет отбиваться старыми абсолютно значит системами Изра... американской системы Patriot, на которые мы из Израиля себе привезем. Ну и постепенно будет в западной Украины распространяться этот купол значит защитный по всей Украине. Сначала поляки будут полностью контролировать и создадут такую бесполетную зону на западе Украины. Где-то к концу года это может быть уже и вся центральная часть Украины. Ну и на выходе на каких-то мирных взаимоотношениях, я вижу, не раньше весны могут какие-то быть мирные договоренности, вся Украина может быть полностью закрыта. Как вы просили, небо в самом начале войны. Но вы понимаете, что там у нас в Америке управляет у человека, у которого Альцгеймер, оказывается, с 2012 года к нему уже... Понимаете, когда еще Джо Байден был вице-президентом Америки у Барака Обама, он уже тогда к нему, этот доктор, который все время к нему наведывается в Белый дом, еще тогда начал наведываться. Все эти клинические изменения Джо Байдена начались еще с 2012 года. Ну а даже сейчас вот такая импотентная власть Джо Байдена, вот даже вот она продолжается, и он не мог закрыть в самом начале войны в 2022 году небо над Украиной. Все-таки его закроет, скорее всего, новый президент Америки. И, скорее всего, это будет не Дональд Трамп, потому что ну, никто не захочет уничтожать Америку. Приход Дональда Трампа будет означать начало ядерной войны и четвертой гибридной мировой войны. И самое интересное, что в, ней, в этой ядерной войне будет участвовать Китай, дорогие друзья. Ну, куди ж без Китаю в цьому питанні, власне. Але е, ви заговорили про Польщу, яка може прикривати нас на заході України. Все ж таки, чи будуть поляки прямо таки збивати ракети, які будуть літати в повітряному просторі України? Однозначно, рішення вже прийнято. Я можу сказати більше, ті орки навіть не будуть догадуватися, хто збиває тих ракет. Не, они могут догадываться, но откуда летит значит, система ПВО, да, из, uh -huh. из Пурии, или, там, или из Венгрии, Словакии, или просто Западной Украины, откуда они могут как бы, ну, предъявлять претензии? Когда они говорят, что значит, их ракета Х-101 или какая попала по детскому uh -huh. по больнице uh -huh. Ахмадит, и при этом они говорят, что это была какая-то uh, антиракета. Вот так Песков сказал. Ну, это... Ну, вони мали власть. на увазі українське ППО? Що Шо місто місьопорбу? Всі так ну от ми ми тоже буде говорять, що то да, та те наше ПВО, даже с оно буде ті з Польщі? Ми з вами обговорили певні міста України і що очікувати їм в липні, але у минулих Харків та Харківську область, якою буде ситуація в Харкові? Яка зірка над цим українським небом? Ну, самое главное, что, как я и прогнозировал, что более легче стал дышать Харьков, и это уже произошло буквально в июне месяца, уже нет таких обстрелов С-300. Во-первых, все, что находилось значит, в Белгородской области, эти все С-300, которые буквально там стреляли по Харькову, многие системы были просто вынесены российские. И то, и только по одной причине. Наконец-таки Джо Байден вместе с Джейком Сальваном разрешили нам бить по столько километровой зоне. Uh -huh, uh -huh. А вот если бы они после того, как случилось инцидент вот сейчас с детской больницей в Ахмадите, разрешили нам бить куда угодно, дорогие друзья, мы бы вынесли во все бы все, что у них какие-то склады находятся, значит, на 300 километров в Российской Федерации, они просто бы остановилось их наступление на Донецком фронте, на Луганском фронте, да, в Запорожье. Потому что доставка и логистика поставок оружия стала бы невыносимой для них. Понимаете, в чем дело? Абсолютно точно. У нас, у нас, оказывается, сидят в НАТО и вообще в Вашингтоне те люди, которые очередные на мостике какие-то сопровождают, что... И, и делают нам как бы безотвратимость, что Украина точно войдет в НАТО, но лет через 300, понимаете, что чем Ну, там абсолютные чушпаны сидят, а реальные пацаны в Москве, их, конечно же, на них наезжают. Причем наезжают, понимаете, с фальшивым оружием. У них вот это все в мультиках, сплошные мультики, их цирконы фальшивые, их вот эти всякие... значит, там кінжали фальшиви. Все даже можуть одбивати стара система ПВО і з из Ізраїля сімдесятих годин. Дай Боже, дай Боже, аби у нас вона з'явилася, і дай Боже, все це дійсно збивати. Ви торкнулися в Вашингтону і саме та НАТО, який зараз проходить там. Дійсно якихось глобальних рішень поки що ми не спостерігаємо Проте, чи будуть якісь гучні заяви, окрім того, що нам передадуть ізраїльського ППО або ж колись там приймуть в НАТО, чи можуть на саміті НАТО змінити думку той самий Джейк Селіван і Держдеп Білого Дому і дозволять нам бити в глиб території Росії? Чи все ж таки ми прямо таки не дочекаємося цього рішення? зокрема, під час саммиту НАТО? Ну, абсолютно все. Нас абсолютно в раз сливают. Но если в прошлом году Зеленский еще как-то сопротивлялся, он так как бы наяривал, говорит, ну, откройте нам двери, то есть... Uh -huh. Скажите, что мы уже все для вас открыты двери в НАТО. Сейчас нам какой-то мостик выстроили непонятные, да, то есть и непонятно, вообще. для чего и зачем. Но самое главное, что Джо Байден, именно Джо Байден, это враг Украины, я вот откровенно могу вам сказать, он там все политологи, там, не знаю, там, кто угодно может говорить только одно, что Байден все делает для, для спасения Украины. Во-первых, при нем полгода не поставлялось оружие в Украину, угу. чуть не оборван фронт, хотя он всегда мог выделить из своих резервов у него есть там президентский резерв, с 4 миллиарда долларов он спокойно мог выделить в любой момент. А смотрите, что происходит дальше. Был проголосован да, весной этот 61 миллиард долларов. Нам а, прям как в капельнице дают по капле воды, да, там по 200 миллионов, по 300 в месяц. Там. Короче, 14, как сказал Зеленский, бригад у нас без вооружения. Абсолютно. Так, так. А, ну, слушайте, ну, о чем речь, нам и, и, и дальше ничего не поставляют. Ну, единственное, что инициатива Израиля значит, сработает, это даже больше настаивают сами израильтяне, чтобы обновить свой патриот, да, чтобы американцы им дали новый патриот, они а избавятся от старого. То есть, ну, хлам куда должен идти, конечно, в Украину, даже он нам может очень серьезным образом пригодиться. Ну и самое главное, какое решение может быть принято еще быть на этом саммите, а оно сейчас обсуждается 50 на 50, но ну, я думаю, в конечном итоге оно будет проголосовано, потому что Уран это воздушные войска в соединении с Марсом. Вот сейчас в знаке Украины соединяются эти две планеты, Марс и Уран. Я думаю, первые в 16 появятся после этого саммита. Это будет провозглашено буквально в ближайшее время. И харьковчане, могу сразу больше всего обрадовать харьковчан. Именно вам не хватало этих F-16, которые просто уничтожают все, что может прилететь на подлете к вам просто мгновенно. Очень ждем. Мы эти «зелёные пташки», они нам очень нужны и действительно хочется, чтобы они как можно быстрее были Всего лишь 12 самолетов. ну Дорогие друзья, ну это, это максимум, что если мы отбиваться будем. Так это лучше, чем в любом Опять... случае. Чтобы пойти в контратаку, ничего не предоставляется. Чтобы пойти в контратаку каким-то образом достичь Крыма, нам необходимо минимум 100 самолетов. Да? Хотя бы 90, которые они обещали раньше. Абы Аби ж вони були у нас. Ми бачимо, як Росія все так само тероризує і намагається бити по теплоелектростанціям, по нашим генераторним станціям і готує нас до складної зими. Все ж таки, що буде зі світлом, і чи будуть покращення найближчим часом, от в липні, місяці, в серпні місяці, чи стане зі світлом ситуація краще хоча б трошки в Україні? Ну, только может ухудшаться ситуация, потому что уран — это еще электроэнергия, не только э, какие-то воздушно-военные войска. Mm -hmm. А еще и Марс с ним входит, сходится, еще на звезде дьявольский алгой. Поэтому перебои самые большие, которые только могут быть, это будет июль. В августе обстановка резко улучшится, особенно во второй половине августа, в сентябре месяце. Но июль, дорогие друзья, нужно пережить. Ну и самое главное, нужно пережить значит, готовящуюся капитуляцию Российской Федерации, которую уже озвучивает сам Арестович, что они нацелены на то, чтобы обрубить все связи электроэнергии с западными странами. То есть обрубить там, значит, Ужгородской области, да, то есть там Черновицкая, вот все эти связи и обмен потоками да, электроэнергии, напряжением. А є тані собираються про в конце осені, щоб устроїти в Україні блокаут, і щоб люди біжали із замірших городу. Вот это озвучил агент ФСБ значи та лісто. Угу. Тому українці готуємося, записаємося свічками, генераторами, усім чим можемо, термосами і дійсно зма буде непростою, але нам треба вистояти, аби перемогти Росію. Хочу сказати одно, дорогі друзі. Вы, да, мы будем сидеть в основном без света зимой, но все в обогреве и в тепле. Дай вот. Боже. На тепло и обогрев будет хватать. Ну, ну, да в там, уже там, дуже приготовить еду, там, зарядить батареи. Я думаю, да, в самых худших случаях, особенно из два города, которые наиболее уязвимы для этого, это Харьков и Одесса. Вот. А, ну, будет намного легче, там, Львовянам легче, Днепру, Вот. Ну, два города Харкофе Адеса наверное, будь сами уязвими, даже если у вас буде по два-три часа світа в сутки. Но будете сидіти в теплі. Я вам гарантую. так. Це однозначно добре. А, і ви заговорили про перемовини у 2025 році. Зараз американське видання New York Times пише про те, що ми, тобто Україна не поверне свої території, але при цьому переможе у війні. А, чи дійсно ось таке буде? и, в общем, информация не поведает моим будущим планам. Ну, это демократическое издание, по-моему, New York Times, да, могу ошибаться, но, по-моему, они написали об этом. Это полностью декламация того, той, э, того, чего хочет парочка Джейк Салливан mm -hmm. Джо Байден. Ну, Джо Байден уже ничего не хочет, понятно, что у него полная деменция, поэтому э, всем управляет там давным-давно, как я вам говорил, Джейк Салливан. Они просто хотят, чтобы заморозить конфликт, как это они собираются сделать в Израиле, который еще будет год воевать, минимум, дорогие друзья. Война в Израиле продлится тоже долго, пока они не зачистят еще и Хезбаллу. В любом случае там все будет продолжаться. И они то же самое собираются сделать. Да, вы потеряете территорию, но для нас главное выборы в Америке, чтобы все было спокойно, uh -huh. мир перед выборами мифического Джо Байдена, который не дойдет. Я вас уверяю, дорогие друзья, в 5 ноября от а демократической партии, партии номинация Джо Байден не будет участвовать. Поэтому мы его наконец-таки похороним, потому что пока есть Джо Байден, будет идти война. Вот, понимаете, не остановится реальный пацан перед чушпаном, которого он это, терпеть не может, и он его не боится. Понимаете, вот реальный пацан, это, это двойник Путина, да, он вообще не боится никакого этого чушпана этого самого <laughs> Джо Байдена. Чего его бояться, когда я могу делать, что я хочу, я могу уничтожать детские больницы, я могу уничтожать дома там, взрывать все, что угодно, порты там, зерно уничтожать. Где я хочу, там, вот, там, театр в Мариуполе взорву, там, мне ничего не будет. Я все могу взрывать, ничего у меня. <laughs> Они там даже против меня не, не сделают как бы это самое, что я Спонсор терроризма, то есть моя uh -huh. страна. даже То есть пока будет от Джо Байден власти, будет продолжаться война. Но, дорогие друзья, всех хочу успокоить, что это, хотел сказать, тварь уходит из, из политики уже навсегда вместе с Джейком Салливаном. И в конечном итоге очень много изменится именно в следующем году. В 2025 году все поймут, и новая, новый президент Америки, кто бы там ни был, если будет бы женщина, это будет спасение Украины. То есть они поймут, что нужно давать оружие, чтобы уничтожить этого и, и, и реального пацана и, так, короче, выбить ему зубы. Пока мы не выбьем этому зубы реальному пацану из Москвы, там, из Санкт-Петербурга, вот война не закончится. Все все это поймут, но у нас э, у власти в Америке находятся ну, ну, те люди, которые абсолютно патентны во власти и они ничего ничего не могут сделать. Поэтому Зеленскому, главное, нужно переждать, 2025 год принесет нам удивительные истории с экономикой Российской Федерации, когда, наконец-то, опять, как обычно, в Российской Федерации начнут продовольственные очереди, дефицит, инфляция. И если раньше они могли там купить килограмм картошки, образно говоря, не знаю, там, за 100 рублей, то через год он будет стоить 300-500 рублей или 700 рублей. Вот. И такая будет бешеная инфляция короче будет не, не до нас, ну а вал рубля, а снижение значит, продаж нефти и газа придет к, к концу 2025 года, к тому, что Российская Федерация не сможет воевать. Ну а весной весна вообще может все закончиться, потому что новый президент Америки может поставить ультиматум Российской Федерации, кто бы он ни был. і розплачуються росіяни. і Дійсно, нам необхідно дотиснути зараз ворога. Робити ми можемо разом з вами це спільно, навіть сидячи в тилу, це донатити на перемогу, донатити нашим військовим, які боронять кожного з нас. Влада, я вам безмежно вдячна за цю розмову. Друзі, від вас дуже сильно чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Підписуйтесь на наш канал, на наші соцмережі. Також на канал та соцмережі Влада Роса, якщо досі цього не зробили. Ну і звісно, треба тиснути на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Попереду дуже багато цікавої актуальної інформації. Тож бережіть себе, побачимось.